Стиральная машинка Канди. Глубина 45 сантиметров. Загрузка данной машины 5 килограмм. Подшипники целые. Петли тут такие интересненькие. Не сломать их. Режимы все переключаются. Почему-то на камере они мигают. А на самом деле ничего не мигает. Если бы это была ошибка, тогда бы и не переключались вот эти индикаторы. Лоток чистый. Количество оборотов максимальное 1000. Очень хороший вариант за 10 тысяч.